Тут нам нужно все это вычистить, антисиликонить и заполнить нормально силиконом, чтобы убрать этот грибок. Грибка тут просто дохренища. А тут уголочек вот не срослось, у них, видишь. То есть тоже выходы там расположены, вижу там пластиковые краны, натяг как бы. Унитаз шатается без силикона. Да, и еще один момент, вот я залез. Даже не знаю. О боже, там ножки одной не хватает, посмотри. Опа. Что это? Дальше продолжаем искать. Опа. Это, видимо, по всему УДшка или на 40. Как она спрессовалась, даже разогнуть невозможно. Я так понял, мы тут можем найти всю сантехническую продукцию. Смотри на каких. Именно на крючках. Видишь, на каком уровне от пола сделана канализация. То есть, ни хрена себе на каком. И тут даже вообще, посмотри, могли намного меньше сделать, но и там он подтек, видишь, подтекает. Объект меня не перестает удивлять. Снимаю крышку и смотрю, видно, что плюс половина болтается, минус зачищен вообще по самое не хочу. Посмотри, блин. О, и вытер, блин, все в грязи. И вот в чем еще косяк этого объекта очень большой. Вот есть кран на горячую воду. Непонятно почему. Справа горячая, слева холодная. Ну это ладно, уже хер с ним. На холодной нет крана. Нет, я не могу, блин, сейчас просто открыть, чтобы хотя бы руки и тент помыть. Понимаешь? Этот выход вообще на унитаз просто сногсшибательный. Там классные выходы на стиралку есть. Как крепеж стоит. То есть вообще мне страшно под ним стоять. Что нам нужно привезти? Тут джакузи. Джакузи. В идеальный порядок нам нужно убрать вот эти все штуки, вот эти вот уголочки, все это зачистить и заполнить просто силиконом, тоненько, красиво. Я тут сантехнику не делал, нахожусь первый раз в квартире. Вот. То есть, почему продвигаю, как бы, ну, видео снимаю, потому что вот опять же прихожу на квартиру незнакомый, вроде как ничего, квартира такая, ремонт, ничего, так все классно. Ну что можно сказать, дверки там, все топ вообще, ну, посмотри. Просто огонь. Ну, вообще вопроса, ламинатик, плиточка, обойчики, все ровненько, все классно. Но сантехником, как обычно, сантехнику тут настоящие враги делали. Ну ладно, что трубы хреновые. Тут вот такие вещи, тут на каждом. Ну ничего страшного. Муфта почему-то. То есть они сделали за стенкой точку одну точку. И вот смотри, тут вообще выпала канализация. Вот смотри, как они ее. То есть вот труба, этот отвод идет сюда на этот умывальник. Просто загнали отвод в стену, воду вывели, а этот никуда не подключен, просто вставлен. Благо там никакой умывальник не подключен, просто сделаны выходы и канализация. А канализация не подключена. Вот как подключен бойлер. То есть мы видим, что-то не срослось, видно, меньше хотели. Вот один кран, вот так вот все подключено. Что, типа, предъявить что-то хочешь?
Как подключена стиралка. Стиралка, вот, значит. За стиралкой кран, слив, дренаж бойлера. Вот так реализован через тройник. То есть я за что? Всегда говорю, что нужно вот здесь. Вот, и вот, чтобы стиралка максимально придвинулась к стене, нужно выходы сделать вот здесь. Они здесь не сделаны. Ну, то, что касается вот этого, ну, это вообще цвиль, как бы, ну, мы видим цвиль. Цвиль, вон там все в цвиле. Умывальник тоже как-то, ну, то есть вот умывальник не закреплен. Какая у меня задача, это чтобы унитаз не шатался. И навестил здесь порядок. В принципе, все всех устраивает, никто внимания особо не обращает на этот бойлер, на стиралку. Ну, такое. Да, и еще один момент. Вот я залез. Даже не знаю. Вопрос, почему? Почему же так? Ага. Это оно очень-очень высоко задано. Чего она вся такая? Чего она так репит, трещит, блин, капец. Ну как ножки не хватает, это, блин. Это ж надо было ножку, блин, одну поставить. Но опять же, там дыры. Такая резиночка. Резиночка. Силикон использовался, но не по назначению, не так. Посмотри, сколько тут этого, блин, силикона. Но сейчас вот эту херню надо все обрезать, чтобы оно, блин, чистое было. Непонятно, сколько на это времени потратить надо. Вот я вроде обрезал, но опять, ну, надо вот это все, вот эти все моменты, все вычухивать. На ванне, блин. Да? Ну что за люди, а? Опа. Что это? Ага. Это, наверное, резинка, которой нет в том стояке. Оттуда. Клинышки. Клинья. Ты видел? То есть додуматься, что туда надо силикона навалить, не могли. Что сюда вот в такую щель надо завалить силикона, никто не мог додуматься. А вот додуматься, что туда резинку можно вот так засунуть, это, конечно, да. Я думал, специальная резинка, тут разные резинки. А это, интересно, тоже? А, да, тоже, только порезанная, видишь? Это уже не стали резать, тут могли разрезать, хватило намного. Вот, видишь? Я думаю, где они берут такие резинки? Наверное, покупают где-то специальные. Нет. Вот такая история. Видишь? Тут у них плотничком получилось. Без резинок, а тут резинки. Дальше продолжаем искать. Опа! Это, видимо, по всему УДшка. Как она спрессовалась, даже разогнуть невозможно. Я так понял, мы тут можем найти все
всю сантехническую продукцию. Немного силикона есть. Это силикон. Смотри. Видишь, там мы нашли резиночки, сальники. А тут мы нашли удешечку. Не, силикончик, видишь, присутствует. Смотри, какая резиночка интересная. Находочки. Так, ну что, здесь все за и против. Созвонившись, отправил видео нашему ответственному. Вот решил, говорит, что надо что-то делать. Вот джакузи не скрипело. Пока не знаю, что надо делать, чтобы она не скрипела. Что там крючку? Крючку. Вот опять продолжаются резиночки. Находки резиночек. Вот такая у нас джакузи. То есть я не вижу, чтобы она была прикреплена к стенам. То есть к стенам она не прикреплена. Ага. Вон она на каких она крючках сидит. Смотри на каких. Именно на крючках. Вот такие дела. На крючках и без ножки. Видишь, ножки у нас одной нет. Вот там. Нафиг она нужна. Видишь, видишь, на каком уровне от пола сделана канализация. То есть ни хрена себе на каком. И тут даже вообще, посмотри, могли намного меньше сделать, но и там он подтек, видишь, подтекает. Но сделали, блин, вот так, как сделали. Смотри, как она уходит. Прям вообще. Была возможность опустить, но сделали, как сделали, и подняли. Ага. То есть шпильки эти покупались, я так понял. Ой-ой-ой-ой. Короче, завалили мы джакузи на бачок. Видим фиксаторы. Видим отсутствие затяжки. Мы видим, все болтается. Это вообще, короче, не прикручено. Вот эти более-менее. Если я посадить на правилу, посадить сюда еще одну ножку, все затянуть, то, возможно, уйдет этот скрип. Как вы думаете? Вот, правда, тут-то в чем? Видишь? Мы вот купили правило трехметровое, разделили на 2. Вот это у нас есть. Правда в том, что тут даже плитка положена очень ужасно. Ты видишь? Тут нет 90-градусного угла. Тут зазор вот такой. Тут зазор вот такой. Там она придавлена туда. Видишь, какая грустная ситуация. Я вот очень согласен, когда ванна стоит немножко вот так, потому что мы наблюдали моменты, когда где-то что-то подтекает, и вот эта штука, если она по уровню, то она стекает вот сюда, как бы. Я вот очень согласен, это нужно подровнять. Это мы попытаемся подровнять. Так, ну что, вот так у нас получилось. Пол, короче, пытались отдраить, но тут у нас все текло, поэтому в идеал я уже ножичком шкрябал. Ну, не могу оттереть, насколько смог. Всю грязюку убрал. Значит, что у нас тут?
У нас тут профиль 3-метровый на силикон, на болты. Прихренячим, чуть ошиблись. Вон, наверное, не 150, а, наверное, 160. В общем, 3-метровый уровень нам хватило. Вот туда кусочек прибили. Тут типа не надо борты. В общем, пытаемся продвинуть ванну. Какая тяжелая. Но сам прикол, что ножки висят, ножки мы сейчас опустим. То есть уже у нас ванна практически фиксируется так, как нужно. Вот эти моменты, конечно, нелепые, дикие. Не смог я туда добраться, везде все очистил, антисиликоном обработал. Захлопшечки. Сейчас позабиваем. Сейчас ножички. Ну да, он там подвисает. Думаю, все будет тип-топ. Даже сомнений нет. Сейчас мы отодвигаем, завалим туда силикончик по этим всем щелям. Как бы 2 баллона силикона, вижу, что точно уже не хватит. Ну ничего. Главное черновую работу сделать. Если что, мы слетаем еще за силикончиком. Возьмем еще силикончик. Так, ножку мы сейчас установили там на разборочке. Не нашли оригинал. Приобрели вот такую резиночку. Будет резиночка, в нее упираться, распорчик. Все будет четко. Так, ну мы залепили ванну силиконом. Тут мы под 90 градусным углом прошлись. Тут маленькие сделали. Ну, у нас еще одна будет обработка силиконом, скорее всего. То есть, потому что, возможно, завалим еще маленьким углом. Пусть это будет так. Подровняем. Нужно дождаться, пока этот высохнет, потому что по-любому будет просадка и какие-то, то есть, моменты. Обрезал я эти краны. Вот, видишь, вот эти, которые вот так торчали. Ну, то есть отличная, да, у нас установка. Вот. Поэтому изувечили всю тумбочку. Короче, просто хлам. Вот там ящик весь изрезанный. Нахрена непонятно. То есть вообще. Короче, и вот этот наличие здесь тефлона говорит очень о высокой компетенции сантехников, которые здесь это все проводили. Резинки, вон прокладки, видишь, попроваливались. Короче, перепаяем. Поставим уголочки, поставим просто вот так вот эту всю систему, чтобы она вот так стояла. Если бы вот так поставили, уже б ящик не пришлось выпиливать. Да, слышно всем. То есть вот, что мы сделали. Мы восстановили ножку. Нашли вот такую штуку, вот эту, которой не хватало. И поставили еще 3 дополнительных ножки по центрам. Все везде расперли, все везде было раскручено дополнительно. И что мы получили? Вот максимальная громкость. То есть мы отсутствие каких-либо звуков, скрипов. Сейчас не хочу сильно ходить, силикон не застыл. Но уже все понятно, что вопрос этот мы решили со скрипом этой джакузи. Все хорошо, вот видишь, работает, все прекрасно, не течет. А вот это все, блин, ну просто уже на грани фула было. Объект меня не перестает удивлять. Снимаю крышку и смотрю, как зачищены провода. То есть, это смотри, плюс. Видно, что плюс половина болтается. Земля, хер с ним. Минус зачищен вообще по самое не хочу. Посмотри, как
подключена электрическая часть бойлера. Ну ладно, хер с ним, что вот тут торчит там до хрена. Блин. Плюс подключен за 3 нитки. За 2 нитки подключен плюс. Ну это ж я не выдумываю, блин. Вот так вот оно и есть. То есть тут вообще могло все гореть и все замкнуть. Не знаю, сколько не чистился этот Астон, но я принимаю решение почистить его. Когда выкрутил вот эту штуку, вода не выливалась, пришлось отверткой пробивать. Грязью было забито. Думаю, грязи там достаточно. Так, еще один момент истины. Наблюдаем наличие мусора. Полное отсутствие магниевого нода. То есть давненько он тут разрушился. Магния нет. Грязь полный. Думаю, что тоже около 3 лет. Может даже больше. Нельзя бойлер так долго не чистить. Спасаем бойлер. Продлеваем жизнь. Короче, это жесть. Это просто жесть. Посмотри, где я. Что там за... Вот это моя рука полностью еле залезла. Вот она. Ужас. Не дай бог такую работу кому. Это просто пиздец. Это все бактерии, микробы. Вода не завонялась, но тут просто дикарство. И вытер, блин, все в грязи. И вот в чем еще косяк этого объекта очень большой. Вот есть кран на горячую воду. Непонятно почему, блядь, справа горячая, слева холодная. Это ладно уже, хер с ним. На холодной нет крана. Нет, я не могу, блин, сейчас просто открыть, чтобы хотя бы руки и тен помыть. Понимаешь? Вообще-то тут какой-то бред. Вот главный кран, да не все, больше нету ни хрена. Где там это все фигня, блин. Вот счетчики, посмотри. Кран открыть. Опа. Закрыть наши переделки. Забыл закрыть смеситель. Ой, блин, как же тут грязно. На кухне. Так. О, слава богу, нашел. Слава богу, нашел воду. Кран на боль. Сейчас я с радостью пойду, по-моему, хотя бы руки. Фух. Ну, объект. Короче, 5 раз перебрал я этот сифон старенький, который стоит тут даже не знаю сколько лет. Резинки дубовые, короче, ничего не смог сделать. Короче, горловина остается, так как вот автомат вроде как, не знаю. Все, приобрели вот такой, не знаю, что это такое, Пулмарк, какая-то Европродукт. Непонятно, кто его делает, но резиночки тут мягенькие. Надеюсь, сейчас с первого раза станет. И взяли резиночки новые, потому что там вот это все, ну это просто пластмасса вот это. Взяли просто новые резиночки, они не держат. То есть подтекание было как здесь, так и там по всем фронтам. Короче, видишь, какая лужа натекла. Ну что можно сказать, веселенький сифончик, видишь, затянуто до самого конца, и вот с этой заглушки продлили. Там все
Пока четко. Тут капать перестало, капает с ревизионного отверстия. Ой, как же я люблю ваши вот эти дешманские сифончики, вот такие вот красненькие, синенькие. Короче, вот унитаз еще попросили прикрепить. Вообще стоял без силикона, то есть прикрутили. Еще как он стоит. Просто. Я вообще, если бы он туда задом стоял, было бы вообще огонь. Как-то хоть поверху там трубу вывели, там, ну, я не знаю. Этот выход вообще на унитаз просто сногсшибательный. Ну, точно такой же, как и на умывальнике был. Но я с ним ничего делать не буду. Пусть стоит. Вон там классные выходы на стиралку есть. Вот так вот. Вот так вот. И вот тут. Короче, еще с правой стороны у нас горячая вода. Все перепутано. То есть у нас тут вот эта горячая вода, вот она с правой. Ну и везде тут, в принципе, все перепутано. Вот сейчас унитаз, поставлю новые болты. Замажу силикончиком. Пусть стоит, правда стоит, ну, честно, вообще ракульный. Ну, если видно, такой санузел с джакузи со всеми прибамбасами. Ладно, там сопля будет этот поклеенный. Хрен на него. Их там чуть-чуть плинтуса. Дверок вообще капец, смотри сколько. Раз, два, три дверки. Раз, два, три, четыре дверки. 4 дверки. Ой, боже, каждый раз поражаюсь вот этому всему. Вот этому ужасу, с которым приходится работать. Бойлер просто чудовый. Бойлер. И вот смотри, как крепеж стоит. То есть вообще мне страшно под ним стоять. Под этим бойлером. Посмотри. Я вообще хер его знает. Кто так вешает? Кто? Почему так вот? Я не знаю. Я просто молчу. Вот это все, тут натяжка просто нереальная. Вот это вообще, короче, я очень боялся разбирать, но вроде все удалось мне. Фух. Так, я еще сниму, может кто не знает, как силикон накладывать. То есть я вон болты наживил, они там попали. Подложил вон там плоскогубцы, короче, всю херню. Чтобы не заморачиваться. Вот так вот навалил. Силикончик, конечно. Все, вопрос решен. Вопрос полностью решен с этим вопросом. Там вытаскиваю. Эту фигню вытаскиваю. Раскроши. Смотрим. Добавляем там. Добавляем силикончика. Где не хватило. Что был же штопчик. Мыльной водичкой все сбрызнул. Чтоб хорошо все было. Там еще раз глянул на шпатель. Вот так вот взял. Вот так. Хоп. Хоп. Не дуже гарно. Ну, не дуже, значит, взял поменьше. Взял поменьше. Так вот. Вот чудово. Неудобно снимать и делать. Вот так кусечки. Вот так кусечки.
Все, я даже не буду. Все, зашибись. Огонь. Осталось поставить хромированные заглушечки. Вот, блядь, не всегда они ставятся. Почему-то. Опа. Ну и треснуло, да? Так, ну что, вот мы и закончили наш объект. Бойлер. Надо сфоткать, косяки выложить. Ну, жесть, конечно. Почистили, работает, все в порядке. А тут, конечно, подтекало, подтянул. Так не делается, блин. Унитаз закрепили. Чутенько все у нас по унитазу. Силиконовый шов. Поправили вон там вот все. Краники теперь стоят вверх. Прокладки сделали там более совершенные. В общем, все будет там работать. И ванна. Последнее испытание. Никаких скрипов. Ничего нет. Все прекрасно. Ванна стоит. Ванна стоит вот так вот. Мы оформили наш силиконовый шов. Тут еще капельки. Тут сделали тоненькие. Не стали мы тут делать, наваливать огромный. Затерли шов сначала первым слоем ровненько. Да что ж ты. А потом пятерочкой или шестерочкой. В общем, визуально так прикольно получилось. Да. Унитаз, конечно, стоит тут ужасно. Бойлер просто кошмар. Стиралка ужас. Дверок куча. Ну, а так, в общем, неплохо. Денег вложили. Натяжные потолочки. Шторка. В общем, уезжаем. Сейчас быстренько еще поле протерли. Да, и заменили вот эту штучку. Тут тоже, видишь, авария. Силикончиком попытались поправить, но не сильно. Заменили плинтус. Ну, то такое. Ужас еще в том, что все батареи, которые тут стоят, они оформлены с кранами, но без байпасов. То есть непонятно, почему байпасы не установлены. Ну да ладно. В общем, все. Уходим. Вот, следствие тогда пришлось вынимать. Вот как разбухла дверь. Тут все нафиг текло. Думаю, сейчас гораздо все лучше. Вот так, только затру. Попросили опять поменять силикон, ну, заменить вот эту всю налепку на силиконовый шов. Оказалось все очень грустно. Пришлось там правилу ставить, ножки дополнительно. Все. Отчет сделан. Все прекрасно. Уезжаем. Это что это? А кто это сделал? Это что? Да, а кто это сделал? Вот обнаружилась у нас вот такая штука. Вот, звук на максимум. Залажу.
по всей видимости, это эко-ванна, а это какая-то другая гуля. Чтобы ей хватило. Короче, так у нас получилось. Непонятно как. Звук на максимум. Залажу. Короче, вот такая нас ожидала несподіванка, ну все дуже добре. Я вот сейчас мокрым по мокрому 3 щеткочками. Вообще огонь. Вот тут мы чуть-чуть тоже залепили, попробовали убрать кульчики. Короче, благодаря тому, что я снимал все на видео, я нашел видео, где я только пришел и под левой ногой буду вставочку вставлять. Была эта трещина. То есть я эту ванну демонтировал, все сделал, все было классно. А потом сдаю объект, мне говорят: Сережа, трещина, вот такая дыра. Я там чуть не охренел. Купил этот состав на свои деньги, а потом мне вернули все. Не знаю, брать у них за этот ремонт что-то или не брать. Как бы я счастлив, что я не влетел. Потому что надо, когда берешь, совет мой, когда берешь что-то такое бэушное, надо это все осмотреть. И как бы поставить всех в известность. Да, ченч. О, бенч. Мы тут еще залепили вот эту штуку. Сейчас попробуем ее. На кухне. Вообще шикарный состав. Это чувствуется. Отлично. Ладно, не будем усугублять. Проверка джакузи, ну закрывай воду. Закрывай воду. Кран. А, кран? Меньше больше. Подтеканий нет. Все шикарно. Джакузи колбасит. Да? Вот это эффект. Класс. Супер. Да! Ну знаешь, что умираться можно лицо было. Я даже зацепила, я
Открываем слив. Что? Все в порядке. Наши штуки сработали. Погоди, можно еще раз подойти? Угу. О боже, не включай, а то у меня обляпает. Есть полотенце? Да нету. Черт! Я забыла. Так. Синтетик – это вершина кибернетики. Синтетики. Они живут в среде людей для контроля и наблюдения. Это гораздо эффективней, чем прослушивающие устройства. Дело в том, что синтетика невозможно отличить от живого организма. Синтетик может не только наблюдать, но и разговаривать с объектом наблюдения, узнавая скрытые мотивы того или иного поступка. Или управлять объектом наблюдения, донося волю своих создателей. Очень часто ключевым фигурам мира представляют синтетика в виде мужа или жены,